Всем доброго утра, друзья! Несмотря на то, что сейчас у нас на улице ноябрь, а замечательная погода. На улице очень жарко, ярко светит солнце, и посмотрите, мои рыбки в ожидании корма. Итак, я им бросаю стаканчик с кормом. И вот они, милашки, кушают. Я не устаю повторяться, что я не знаю, прихожу и вижу все как по-новому, как будто это в первый раз.